Здравствуйте, друзья! Я хочу вам рассказать о расширенной системе крепления аксессуаров на плавсредствах. Это тарга, которая позволяет из двух точек крепления сделать 3 либо 7. Также может использоваться как поруч. Устанавливается тарга на плавсредство с помощью двух адаптеров, которые находятся на трубе с двух ее краю. Тарга совместима со всеми моделями замков. Конструкция состоит из алюминиевой трубы, на которой установлена монтажная система э, крепления аксессуаров на трубах, двух боковых заглушек, э, куда устанавливаются замки с боковым Т-болтом, двух э, хомутов э, с адаптерами, которые позволяют устанавливать э, две системы крепления аксессуаров. Благодаря ширинному соединению хомута и адаптера, конструкция имеет возможность устанавливаться на наклонных поверхностях. Эту конструкцию можно расширить до 7 точек крепления. Для этого необходимо установить дополнительно две монтажные системы на трубу и два боковых замка с торцевыми Т-болтами. Трубу, зафиксированную в хомутах, можно поворачивать. Каждый отдельно установленный замок на трубе можно вращать. Для неподвижной фиксации замков на трубе предусмотрены боковые винты. Изделие изготовлено из алюминиевой анодированной трубы, а все остальные детали из армированного стекловолокном полиамида. Я лично гарантирую качество продукции Борика, потому что являюсь ее создателем и активным пользователем.